Як я вже зазначив на початку нашої програми, сьогодні до нашої студії завітав цікавий гість, який розкриє нам е, сенс занять астрономією для сучасної людини, коли все вже ніби як відкрито і покаже місіонерський потенціал цієї сфери знання. Буде цікаво, друзі. Тому приєднуйтеся до розмови з нашим ранковим гостем. Отож, сьогодні до нас завітав переможець з конкурсу аматорського телескопобудування. Керівник першого креаціоністського київського астроклубу Андрій Чванов. Доброго ранку, Андрію. Доброго ранку! Дійсно цікаві такі переможець конкурсу аматорського телескопобудування. Ти будуєш сам телескопи. Як ти взагалі? Розкажи більше, чому ти займаєшся взагалі астрономією? Ну от, Навіть з цього все і почалося, тому що я з детства займався конструюванням оптичних аптічних і Поэтому э, астрономия у меня началась именно со строительства приборов. Я начал строить телескопы, и когда, ну вот, на, пер, сперва нашел линзу подходящую, которая очень подходила бы по параметрам к объективу, у меня возникла мысль, почему бы не построить? и вот можно увидеть на фотографии это я сам первым телескопом вместе с моим другом Эдиком, о котором я расскажу дальше. То есть телескоп ты сделал сам своими руками? Да, своими руками и буквально за одну ночь после того, как съездил на базар, купил необходимые материалы mm -hmm. и поехал на лагерь э, следопытский. И там вот началось уже практическое ну, такое, э, приобщение к астрономии. Ты до уже знал что про астрономию? Вот про именно, те... что я э, фактически поехал с нулевыми знаниями. с нулевыми И там с ноутбука, там энциклопедия, туда-сюда. И вот начал Это набирать захопило, знания. тебя так, так, и да, ты да, начал, да. начал этим заниматься? Мне вообще серьезным. было интересно, на что способна вот эта самоделка. А дальше пошло-поехало. Цікаво. Ну, перш ніж розповісти про свій астроклуб, взагалі про його роботу. Розкажи, будь ласка, от як би ти сказав, от чи варто сьогодні молодим людям займатися астрономією? Чи я... це популярно сьогодні? ще? Да, так. Ну, по поводу популярності віддільний розговорю. Я, mm -hmm. я думаю, не тільки я один, але і багато людей заметили, що те, що дійсно добре, здорово і розвивающе, порой не популярно. Це mm стосується -hmm. і астрономії. Дело в том, что, ну, может быть и не только в Украине, а вообще, в принципе, в мире. Это действительно важно, потому что э, это мир, в котором мы живем. Мы в основном, когда смотрим горизонтально, мы видим довольно ограниченное пространство нашей Вселенной. Ну, да? А тут мы получается, Расширяется мы как совершенно... будто открываем двери и выходим на улицу, вы понимаете? То есть, и совершенно и совершенно другие мысли, совершенно другое мировоззрение, и ты мыслишь уже масштабы у тебя совершенно другие и может, Може земні проблеми вже кажуться, не такими вже да. <laughs> цікаво. Ну э, добре, розкажи, будь ласка, взагалі про цей астроклуб. Э, як він можливо виник. Звичайно, я розумію, що можливо історія досить така детальна і велика, але коротко, і взагалі чим ви займаєтесь? Да, вот можно увидеть на экране, я продолжал совершенствовать свой телескоп, и вот это уже вторая модель телескопа. Угу. Я понял, что мне того первого было уже недостаточно. Я купил э, на Барахолке объектив, достаточно приличный, Чикал. и смонтировал вот уже больший телескоп. Это уже на картинке третий телескоп, вы видите, который уже последняя, можно сказать, версия, которую он достиг. И на конкурсе любительского телескопа строения в Крымской астрофизической обсерватории я э, с ним победил, занял первое место, получил сертификат, диплом. И это очень вдохновляло, воодушевило на то, чтобы этим делом заниматься. Ну и, конечно, увиденное вот в этот, этот новый мир, он очень захватывающий, очень э, такой интересный, загадочный. Ты принципово робишь телескопы своими руками, чи, ну, не купуешь? 초... А, нет до определенного момента это имело смысл. А дальше как-то дешевший мне, человек, просто. Вот и чем ты крывался, когда… когда я делал, в... <ský> ну начиналось с интереса, но позже а, действительно, ну я до определенного момента как-то руководствовался вроде бы дешевле, вроде бы это такой сопутствующий фактор, а, но на самом деле я понял, что есть вот этот ну определенный тупик. Uh -huh. вот, а, но дело в том, что некоторые люди это продолжают делать там точить фокусеры Крейфорда, там, натирать зеркала. Но у меня есть много направлений других. Есть люди, которые четко сосредоточены, да, и у них времени на все хватает. Я понял, что мне надо просто уже скопить денег и купить приличный инструмент, который бы хватало. Тебе есть. Да, конечно. У меня более того, сейчас дома 7 телескопов стоит. Ого. Но они не все мои, но 4 из них мои. Но у меня в дома стоят, это приемно. Ну, Астроклуб, чим ви займаєтесь взагалі? От, ну, ви, ви якось, я не знаю, зустрічаєте дивитесь на небо. Там, чи, чи ви щось розповідаєте один одному, там, дискутуєте, можливо? Uh, Дійсно, много направлень. как возникло желание создать астроклуб. Ведь много астроклубов есть. Я на момент создания своего астроклуба уже был членом другого астроклуба, mm -hmm. тоже киевского. И вот из истории, что это к этому подвигло? У меня всегда возникала такая мысль, и она не покидала меня. Все передачи, которые мы смотрим о космосе, о Вселенной, там, на каналах Discovery, там, на каналах History ну, разумево, и так. так далее, они все носят откровенно популяризационно э, такой эволюционистский характер да? mm -hmm. вот. и э, неплохо было бы упоминать э, идею креационизма хотя бы как альтернативу правильно но mm ее, -hmm. mm -hmm умалчивают, как будто это даже не стоит упоминания. Но мы-то с вами верующие люди, и если углубимся в науку, прочитаем критические статьи, мы увидим, что на самом деле идея креационизма, она достаточно сильна, и она... В, в науковых колах, так? Да, да, да. И угу. все ученые прошлого, которые больше всего внесли опять-таки в астрономию вклад, они все были креационистами, у них достаточно было основания в это полагать и отвергать любые самопроизвольные там, принципы зарождения Вселенной. И вот в один определенный момент, я считаю, это такой, ну, знаковый, да, вот э, это был действительно Бог подтолкнул к этому. Э, когда мне позвонил, э, вернее, не мне позвонил, вначале на форуме разместили объявление, один коммерческий магазин, что э, им нужен лектор для проведения программы. Вот, и... Э, Самое знать эту тему, так? Нет, они говорят, вот мы продаем телескопы, и нам надо просто, чтобы провести день открытой астрономии, чтобы привлечь людей, мы сделаем рекламу. на телевидении, на радио, в газетах, в социальных сетях. Ты вы И... решил ризыкнуть? Да, я решил рискнуть. Ты до того ничего подібного не понимаешь? Ничего. Я вообще угу. не был ведущим никакой программы. Меня... До свидания даже угу. не было ну, руководящих таких Разумею. никаких вот навыков. И там было у них условие. Лектор может читать лекцию на любую тему, мы не ограничиваем его в выборе и в диапазоне. Я думаю, а почему бы не. Але, а шестьмаешь, прив'язане бути до так розумію? Они Допустим? говорят: не, я уточнил, не можливо, они сказали. Взагалі? Да, они говорят: просто на тему астрономии. А, все-таки тема Да, угу. И вы можете говорить, даже критиковать нашу продукцию. Ага, а вот, да. Так. да. Но только честно. Да? <рисв 'я> И? Ну я согласился, мы с ними созвонились, я уточнил, ну на самом деле вы так предполагаете, что я могу любую, Говорит, да, любую, и я тут понял действительно, что надо наконец-то вот этот лед разбивать этим ледоколом, и начал договорился с ними, они мне обещали какую-то там оплату, компенсацию, это условиями было соблюдено, и я сделал креационистку, откровенно креационистскую астрономическую программу, да, презентацию. Ты так фотости фото Да, тут только фото захватывает маленькое количество людей. Это надо тут было, видеть. Людей было Там было дальше вглубь, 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 и вообще там на улицу выходили. Они посчитали, что минимум тысячу человек было на программе. Прошло. Да, прошло. Вот. То есть это. И я был удивлен, когда э, люди в конце, когда я провел, я честно, открыто говорил о своих взглядах э, креационистских, о Боге, об истине, честно упоминал науку и так далее. Люди аплодировали. Люди, я думал, вот сейчас будет гнев отзыв. И сидел, и он Сколько часов вышла про Презентация, э, презентация где-то минут 40. 40. Все стояли, да, слуха. стояли, стояли. Были Что? вопросы э, в конце. Ни одного вопроса не было, который бы там. Там как-то против там и так далее. Вот. Ну и дальше мы решили проводить дальше программы. Uh -huh. Меня пригласил э, наш один тоже в, э, верующий креационист, хотя он не связан с наукой в Черкассы. Вот, э, Пойдем Чер... программу, так? Да. И Кресты. он говорит, uh -huh. э, почему бы нам, ну как бы от лица церкви тоже uh -huh. не провести бы? И я согласился. И дальше пошло, поехало. Мы начали проводить программы. Когда же сам клуб? коли він організувався. А, я считаю, начало это 2013 год, когда я впервые осознал вот после вот этой программы и создал группу ВКонтакте. Вот такую вот, да. Это, можно сказать, потому что я не знаю точно точки отсчёта. Но вот это я считаю точка отсчёта. -то угу. Ну, він називається Перший креационистський київський астроклуб. В Києві ще є астроклуби? Ну вот креационистских нет. Самый Есть... креационистский это первый и единый, я так понимаю. А, ну, по, по всему миру я не знаю, но в Киеве, ну, в Киеве он первый. В конечно, Киеве. безусловно. Чем вы сейчас занимаетесь? Вот, возможно, одни из таких последних событий, которые произошли в вашей деятельности. Ну вот, вот наглядное пособие, это силами Астроклуба это была сделана вот такая карта. Это, это, это русская карта Луны ага. с русскими названиями, подписями, потому что то, чем до этого пользовались, оно было такое… Еще советской, и очень, те, кто знают, это очень плохого качества. Mm -hmm. и, mm -hmm. и, mm -hmm. Да, и она признана. Mm -hmm. Она вообще признана mm -hmm. ну, в русскоязычном сегменте астрономов как лучшая русскоязычная карта Луны. Mm -hmm. а второе, конечно же, мы продолжаем проводить программы. Проводим программы. Вот наша команда сейчас изображена: уже три человека, из которые… это три человека, которые активно всегда участвуют э, во всех городах. Э, то есть мы уже объездили больше 20 городов родине, Шевченко были, были в областных городах, проводил на, на, в лагерях, то угу. есть э, э, лагерях отдыха, проводили такой фестиваль, посвященный солнечному затмению э, на, э, в прошлом году. Вот, вот это мой снимок солнца, вы можете встретить, просто через окуляр фотоаппаратом угу. снял, э, буквально на днях. 9 мая был транзит Меркурия по диску Солнца. Вот вы можете видеть вот эту о, точку, о, да. Вот эта крапочка — да, да? В окуляр, это, конечно, Скал. когда вы, вы смотрите, это зрелище фантастическое, да. Угу. И совсем тоже накануне на Академгородке была проведена программа, это первая программа в этом 2016 году, среди молодежи техникума, вот она тут представлена, им было очень весело, интересно. И тоже мы продолжаем проводить вот эти, ну скажем так, креационистские такие вот познавательные программы, очень анимированные. Угу. У нас сейчас развитие большое пошло, у нас есть викторины, конкурсы с призами, Секало. с ответами, все весело, с шуточками. И вот, можно сказать, тоже одно но из последних мы взялись за перевод и озвучку очень классного фильма «Вопрос веры». На Да, мы его озвучили женские, мужские голоса и вот опубликовали в интернете. Вот можете через торрент трекер и просто вбивайте в поиск «Вопрос веры» и там Вопрос наши голоса. Вопрос веры называется так. Да, угу. наши голоса. Мы постарались, ну, максимум вложили там. Угу. Молодці, молодці, я захоплююсь тим, що ви робите. Дійсно, це цікаво, і ну це пізнавально. І ну нас залишилась буквально одна хвилина, дуже мало часу. Але все ж, от б ти сказав, що може астрономія розповісти про Бога? Я скажу, если направление биологии, генетика, оно очень откровенно даже кричит о Боге, астрономия может быть не так откровенно, но когда человек как ученые прошлого, которые следовали космос, глянет на это величие, на этот порядок, на всю стройность и красоту, это я цитирую буквально там Ломоносова, да, угу. он не может не поверить в Бога, если он не будет перед этим настроен негативно почему-то, да? угу. а, То есть на самом деле, как написано в Певца. «Небеса проповедуют а, славу, славу Божию, да, угу. и о делах Его вещает твердь». Это книга, да. А это вторая книга. Одна говорит о воле Божьей, это священное писание, а вторая — о величии Его дел. Угу. Это астрономия. Поэтому людям вообще очень интересно а, приходить и видеть еще это, не только ну, слушать. Действительно, дизнаваться больше про этот написанный в какой-то мере свет. До речи, где вас можно найти, как до вас можно приеднаться, видеть, возможно, Uh -huh. uh, у нас есть сайт Телескоп.ua. Uh -huh. uh -huh. uh, там есть карта проезда, вот нашей точки локации. Кроме того, группа ВКонтакте тоже первый креационистский киевский астроклуб. Периодически, когда проходит типа вот солнечный затмение, транзиты Меркурия, мы публикуем, uh, как бы так сказать, uh, вот эти новости, что мы будем там-то, там-то устраивать. Я публикую uh -huh. программы, которые вот мы будем проводить, допустим, там в Моринцах или в или в другом городе программы. Анонсы Всегда... можно будет публиковать? Да. -то. Кроме того, можно со мной лично связаться там. Кто-то может с Кто можешь... семьей хочет вместе с ребенком провести. Я могу, ну, личную встречу устроить Цикал. там. О, да, поэтому можна ко мне обращаться, Мої телефони везде відкрито да, публікується. Добре, дуже дякую, Андрію, за цікаву розмову. Дійсно цікаво було б подивитися це все і в телескоп, і Взагалі, це такий, я ж кажу, я вже сказав, що це непізнаний світ. Його цікаво пізнавати. Дійсно, Спасибо. дякую тобі і бажаю тільки успіхів у вашій такій праці. цікавій. Ну що ж, друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про астрономію. У нас сьогодні був керівник. Ще раз нагадую, першого креація Київського. астроклубу Андрій Чванов. Наша програма ще не завершується, але у нас зараз невеличка пауза, тому залишайтеся з нами, не ходите далеко.